Мы клеим обои, это 13-я часть ремонт в двушке. И залог успеха — это качественная подготовка. Тут я хорошо прогрунтовала стены и уже дальше пошла замешивать клей. Все материалы от Клео, их использую уже не первый раз. Обои мы решили клеить такие же, как и в гостиной, поэтому втроем мы быстро все нарезали и начали наносить клей. Опыт у нас небольшой в поклейке, поэтому делали мы на интуиции. Втроем все делать было достаточно легко, кроме швов. Я просто уже ненавижу. Ну и наша проблема была в том, что мы наносили слишком много клея, из-за чего обои приходилось дольше разглаживать. На следующий день я подклеивала стыки специальным клеем. И такая красота получилась спустя уже несколько дней.